Доброго вечора. Ну, Від вас очікуємо подробиць, як від медика, тому що дуже багато розмов про те, чи були на підпитку, хоча насправді вже цю інформацію спростували. Сказали, що водії усі були тверезими. Але все ж таки, від вас, як від лікаря, який прибув на місце катастрофи, одразу разом із вашими медиками-волонтерами хочеться дізнатися більше деталей. Вопрос, я хочу сказать, что ни один из водителей не был пьяным, то есть алкоголя то есть не пахло, то есть и, и анализы брали и делали тест, То есть ни грамма то алкоголя не было. То есть это была э, такая ситуация нестандартная. Почему? Потому что э, сам водитель э, сразу э, ехал э, на большой скорость и не с парами маскировочными. И он не заметил, что впереди ведущий салоны, который шел на ротацию, Это батальон генерала Кучицкого. Вот. Когда он э, заметил э, транспорт, движущий по сути его, вот, это уже было поздно, потому что он выходил на обгон, на гражданскую маршрутку вот, и просчитал скорость своего есть, транспорта. Он сначала зацепил впереди ведущего транспорта подсудеж, который сопровождал колонну, это на и у него взорвался колесо у стража, и он потерял то есть, управление руля. И пошел в сторону автобуса, где ехали Российской гвардии. Когда он ударил левую сторону автобуса со стороны водителя, в этот момент сзади ехал КАМАЗ с Национальной гвардии тоже. Вовремя срадировал водитель КАМАЗа Национальной гвардии. И пошел в э, левую сторону, чтобы обойтись, потому что если бы э, не ушел Дамас вовремя, там было бы жертв больше. И он отшел в сторону кража своим ударом, э, что он поменял свою траекторию удара, он не полностью заехал есть, в автобус. И он сам попал в вещь. А краж был с двух сторон э, разорванный потому что он с первой, своей стороны, где был разорван у него автобус, а с правой стороны, то есть сама. Mm -hmm. Я зрозуміла. Скажіть, я так розумію, что усі загибли, це є пасажири автобусу «Богдан», так, здебільшого? Так, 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 так. Ну і також питання. Ми рахували скільки крісла. Я так я так розумію, що всі сиділи, чи були якісь стоячі місця? Чи було порушені правила безпеки перевезення також військових у самому автобусі? Та не просто військових в принципі ні пасажири. ні, на поради насадячи я водій автобуса я водителя знав хорошо. не перший раз приїжджав і привозив бойців, От це молодою парень 19 років. Вот, вот э, скоро должно было, то есть, э, день рождения, до 14-го, вот, я знал его, он хороший водитель, и он э, не мог нарушить, потому что он просто не среагировал в момент, потому что скорость сразу была очень большой. Вот, и тем более, то есть, он ехал без спеца, э, там, этого, он, он, он просто не смог бы среагировать без спеца. Ну, ты Вернее, потом, когда колесо у него взорвалось, вот, он уже потерял рулемое управление. И прямо пошел на отходе. Просто спас спас... Больше жизни спас самар, вот, который ушел и вовремя тормознул, и поменял траекторию стройки кража, чтобы он не пошел полностью на автобус. Тогда было бы больше сейчас, чем сейчас, 13 О, погибли, наверное, Колона, яка везла хлопців, я так розумію, їхала із Києва. Вони тут були у Києві на ротації, так? То вони поверталися. Так, так. Вони поверталися, щоб поміняти свої поботи. Я зрозуміла. І скажіть, що уточніть, тому що нам Кіра говорила, але можливо, ну, я прослухала через поганий зв'язок. Скільки нині у важкому стані знаходяться людей? В основному стані на сьогоднішній день, вчити бойсер. Угу. Ну, я зрозуміла. У мене питань більше немає, Сергій. Я вам дякую, я вам дякую за, за те, що ви змогли е, з нами поговорити. Це був Фармен Нікогосян, медик-волонтер.